Всем привет, с вами Неон. Сегодня я хочу вам показать камин в Майнкрафте. Работает он вот так. Выключить. Давайте приступим к его постройке. Для начала нам нужно построить вот такую арку. Копаем внутри. Ставим 2 липких поршня. Туда адский камень. 2 раздатчика. Здесь ставим красный факел. С помощью шифта 2 пылинки редстоуна. Здесь тоже красный факел. Ставим рычаг, активируем его. Сразу заполняем раздатчики. Все, механизм готов. Давайте же испробуем его. Включили, выключили. Все отлично работает. С вами был Неон. До новых встреч. Подписывайтесь на канал и ставьте лайк.